Егор Трофимович внезапно попал в больницу с сердечным приступом. В последнее время у него часто пошаливало сердце. Привезли его на скорой помощи в военный госпиталь. Внук его Витька каждый день бегал проведать деда. Дед у Витьки был боевой, старый вояка, всю жизнь отдавший военной службе. Сначала он служил на границе, оберегал рубежи нашей родины. Там же увлекся другой профессией, стал военным кинологом. Много разных собак за всю жизнь прошло через его руки, часто собаки спасали его в трудную минуту. Было, что Егор Трофимович спасал своих подопечных, но через всю жизнь с самого детства он пронес в душе любовь и память о своей первой собаке, обыкновенной дворняге с милым именем Кузя. «Если бы не Кузя, меня бы давно не было на этом свете», часто приговаривал дед, да и тебя, Витька, тоже. Мне тогда лет 10 было, а сейчас уже 70 с небольшим, но я до сих пор не пойму, как Кузя узнал о том, что я в опасности, как почуял беду своим большим собачьим сердцем. Витька устроился на стуле рядом с кроватью деда. Он в 100-й раз готов был слушать эту невероятную историю о дружбе мальчика и собаки, историю о взаимовыручке и самопожертвовании. До сих пор Витька помнит эту историю почти дословно. В большой многодетной семье жить всегда непросто, особенно достается на орехи младшим детям. Егорка был самым маленьким из 4 братьев Соловьевых. Ох и доставалось же ему от Витьки, среднего братца. Пока были мальцами, он игрушки у Егорки отбирал, младшему брату одежду и обувь за старшим приходилось донашивать. При каждом удобном случае вину за все проказы братья валили на младшенького, зная, что его не станут наказывать. Обидно, а заступиться было некому. Мать целыми днями в заботах: ну-ка прокорми, да обстирай такую ораву, 4 сыновей и мужа. Плюс на ферме работы полно, и отец на работе день-деньской в поле, на тракторе. Самой большой отдушиной для пацана была их собака Кузя. Егорка частенько прятался от братьев в его просторной конуре. Витька знал, что Егорка там, и всяческими путями пытался брата оттуда выманить. Но Кузя скалил зубы и огрызался. Он не давал никому в обиду своего маленького друга. «Ешь, Кузя, ешь, маленький», — Егорка говорил, утирая слезы грязным рукавом. «Когда вырасту, то Валерку сразу прибью, а Витьку заставлю мучиться», — добавил он, шмыгая носом. Мальчик приговаривал, откусывая от пирожка с повидлом сам и давая откусить собаке. Кузя добродушно смотрел на него, будто все понимал, и иногда слизывал с его лица слезы. Пес и стал лучшим другом для мальчика. Поговорит он с собакой, поплачет немножко, слезы по лицу разотрет и сразу полегчает. А если кто-то из братьев задирается при нем, так Кузя рычать начинает, предупреждает. Егорке было жалко Кузю, того, что тот целыми днями сидит привязанный к будке. Когда мальчишка подрос и смог самостоятельно гулять по улице без взрослых, то стал отвязывать своего друга и сбегать с ним в лес и на речку. Мать поначалу ругалась на Егорку, отец даже оттаскал сына пару раз за ухо, а Кузе досталось по хребту мокрым полотенцем. Но потом родители поняли, что с собакой их сын в полной безопасности. Кузька был большим лохматым и дружелюбным псом. Не любил он только брата Витьку, потому что тот часто его дразнил. Но Кузя стоически терпел издевательства и только иногда скалил зубы, давая понять, что лучше его не трогать. Это действовало на Витьку, но совсем не продолжительное время, а потом все начиналось по новой. Егорка донашивал за братьями не только одежду. Недавно ему достался от Валерки старый велосипед. Счастью мальчишескому не было предела. Кузя тоже радовался, когда друг привязывал его за брезентовый поводок к багажнику, и они мчали через луга и поля в ближайший лес. Вот там и начинались их настоящие игры. Видимо, уже тогда у Егорки появились задатки будущего кинолога. Через несколько месяцев пес уже умел очень много. Давать по очереди то одну лапу, то другую.
находить и приносить брошенную в густую траву палку, прыгать через препятствия, подавать голос, да еще много чего. Дома по вечерам Егорка усаживал на диван всю семью и один с Кузьмой начинал свои представления. После этого даже верный братец Витька зауважал младшего брата и перестал дразнить и обижать собаку. Один раз во время вот таких вот занятий в лесу Кузя случайно травмировал переднюю лапу. Так Егорка на руках, падая и сгибаясь под тяжестью этой ноши, тащил своего друга до дома. Как-то купили родители Валерке коньки, новенькие, блестящие, острые. А старые, как всегда, Егорке достались, потому как Витьки были уже малы, а Егору в самый раз. Вот счастье-то было у мальчика. Каждый день он наглаживал их, начищал и бегал посмотреть, когда же лед у них на реке встанет. Отец ругался, следил за мальчишкой, сурово приговаривая ему каждый раз: «Погоди, не пришли еще морозы, но разве пацана удержишь?» И вот, возвращаясь как-то со школы, он, как обычно, попробовал ногой лед. Даже немного побегал по нему рядом с берегом. «Ура, замерз!» С такими криками он бежал домой за коньками, но отец, придя с работы, остудил пыл сына. «Я тебе покажу, замерз», — пригрозил он мальчишке ремнем. «Рано еще. Это только с краю замерзло, а в середине лед тонкий, проломится. Даже не думай, только после моей команды будешь кататься». Но разве парня можно остановить? Все они в таком возрасте бесстрашные, и Егорка решил все сам. Как только наступила ночь и все в доме уснули, он на цыпочках пробрался в кладовую, тихо взял бесценный трофей и вышел на улицу. Мальчик осторожно ступил на краешек, даже постучал ногами по льду. Не проваливается. Как же эти взрослые любят все преувеличивать. И через минуту он уже скользил по льду, описывая круги и делая ласточку, как в телевизоре. Какое же это наслаждение! Еще круг и еще. Егорка решил сделать еще 3 последних кружочка и незаметно вернуться домой, пока никто его не хватился. И вдруг в самой середине лед под ним треснул, и мальчик провалился под воду. Плавать он умел хорошо, но когда на тебе такое тяжелое пальто и железные коньки, которые тащат на дно, это не способствует плаванию. Вот он коснулся дна, глубина вроде небольшая, и мальчик ухватился за краешек. Край льда обломился. Вот он снова схватился за край, и снова обломился еще один кусочек. И так опять и опять. Барахтается он в ледяной воде, а выбраться не может. Отчаяние и страх завладели мальчишкой. Силы стали его покидать, одежда была ледяной. Страшно, и никакого выхода Егорка не видел. Пытался закричать, позвать на помощь, но голос застрял где-то в горле, а на поверхность выходило только какое-то шипение. Никто его ночью здесь на реке не услышит. Мальчишка понимал, что это конец. И вдруг в темноте горящие глаза собаки. «Кузя, Кузенька, ко мне!» — еле слышно позвал Егорка. Собака стремглав неслась к мальчику на помощь. Она с разбегу бросилась к нему в воду, совершенно забыв в эту минуту об инстинкте самосохранения. Потом пес выпрыгнул на лед, как ошпаренный, видимо, прочувствовав холод ледяной воды. Длинная брезентовая веревка, за которую привязали Кузю к будке, болталась в воде. Егорка крепко схватился за нее, и собака потащила его за собой. Скоро он уже лежал на льду совершенно без сил, но живой, а Кузя слизывал с его лица острые льдинки. Наутро Егорка заболел от переохлаждения и даже стал немного заикаться, потом это правда прошло, а вот воспаление легких пришлось долго лечить. Но с тех пор родители мальчиков Кузю никогда не привязывали к будке, и он все время, пока Егорка болел, лежал, свернувшись клубочком у него в ногах. «Дед, а меня тоже ведь Витькой зовут, это в честь твоего брата?» «Точно, внучок, когда мы выросли и стали взрослыми, все наши детские войны закончились, и мы стали самыми близкими людьми в этой жизни».
Понравилась история? Ставьте лайк и подписывайтесь на канал, впереди еще много всего интересного. Всего доброго.